Кодекс законів про працю України говорить, що трудова дисципліна на підприємствах забезпечується створенням необхідних організаційних і економічних умов для нормальної високопродуктивної роботи, свідомим відношенням до праці, методами переконання, виховання, а також заохочення за добросовісну працю. У трудових колективах створюється обстановка нетерпимості до порушень трудової дисципліни, строгої товариської вимогливості до працівників, що недобросовісно виконують трудові обов'язки. По відношенню до Окремих недобросовісних працівників застосовуються в необхідних випадках міри дисциплінарної і суспільної дії. Такими принципами у своїй роботі керується і адміністрація гірничо-металургійного комбінату. Задействовані в охрані, будемо говорити больші сили ведомственної охрани, подрозділення чотири команди. В командах будемо говорити около 80 людей, поэтому перекриваємо всі маючі пости. которые есть на комбинате проходные КПП э, обеспечиваем сохранность э, ТМЦ на закрытых объектах то есть на огражденной территории есть открытые площадки ну, охрана выставляется будем говорить так с условиями с учетом того какой пост где один человек где два человека где больше то есть э, стараемся перекрывать все э, опасно опасные направления опасные участки а были ли зафиксированы случаи попыток воровства? Случаи фиксируются, опять же, довольно-таки часто. Почему так случается, сказать не могу. Ну, наверное, больше всего влияет социальное положение в городе, возможно, экономическое положение в городе. Куча народу лезет через заборы, пытаются украсть металлолом, пытаются украсть изделия металлические. То есть в основном все связано с хищением э, черного металла. Э, у людей, как говорится, в настоящее время, те, кто лезут и воруют, нет никаких ограничений в том плане, что тебя поймают, тебя посадят, тебя примут какие-то меры. То есть люди в настоящее время, я не знаю, то ли по каким-то социальным не гораздо, да, на украинском, то ли еще по каким-то мотивам. Ну, буквально сегодня ночью, э, около 11, наверное, вечера, вот, э, была попытка хищения металлолома на одном из постов. Вот, охранники приняли к задержанию человека. Данное лицо было оставлено в ГВД. Вот, ну а дальше уже милиция с ними будет разбираться, как и что делать. Плотно сотрудничаем по этим вопросам э, с местным отделением милиции. Вот, э, то есть, есть есть варианты, есть наработки. Работаем, то есть вместе. Сейчас на комбинате участились случаи выхода на работу в нетрезвом состоянии. Какие меры применяются к таким сотрудникам? Есть такое, да. Опять же, опять же, все, к сожалению. Опять же, не знаю, то ли стали больше пить. Ну, я не знаю, как правильно сказать, то ли охрана стала лучше работать, ну, по крайней мере, да. Тенденция к повышению появления в нетрезвом виде на предприятии есть. Ситуация какая? Охрана не является, будем говорить так, карающим органом. То есть охрана только фиксирует факт появления на предприятии в нетрезвом состоянии и любого другого нарушения. Мы только фиксируем факт. В дальнейшем материалы направляются если это нарушение не грубое, направляется материал на руководителя подразделения или руководителя цеха, откуда нарушитель. Вот, они принимают меры к данному лицу. Что касается появления лица в нетрезвом состоянии, значит, материалы направляются на юродел. Вот, юродел потом, опять же, совместно принимают решение. Опять же, решения принимаются не по, допустим, каким-то видам решения не четко одним лицом, а коллегиально. То есть это правком участвует в этом, в этом участвует юротдел, в этом участвует отдел труда и зарплаты. Поэтому один человек не выносит решение о наказании. Все это совместное решение, будем так говорить, руководство предприятия. На підприємстві створюються гідні умови для праці. Вчасно проводиться виплата заробітної плати. Виконуються усі пункти трудового договору у складі обов'язків адміністрації перед трудовим колективом. Проте, навіть за таких умов, на комбінаті існує статистика крадіжок майна підприємства, скоєних працівниками гірничо-металургійного комбінату та сторонніми особами. Працівники відомчої охорони фіксують також дисциплінарні порушення з боку працівників структурних підрозділів підприємства, такі як поява на території Мыслового Майданчика устанья алкогольного спяниния. Во-первых, хочу обратиться, кто смотрит, тем людям, которые, ну, будем ли так, пытаются нарушать закон. Огромная просьба: не надо совершать попытки, не надо появляться на территории комбината с целью кражи чего-либо. В любом случае, охрана работает в любом случае будут применяться адекватные действия к этим людям. Дело в том, что многие считают, что охрана является, вот все это каратели, это, будем говорить так, не совсем адекватные люди. Охранник такой же человек, как и любой другой работник на комбинате. Если, допустим, токарю говорят сделать то-то и то-то, и он за это получает деньги, премии и т.д. и т.п., Охранник тоже самое делает. Никогда охранник не потребует от кого-то выполнения каких-то неправомерных действий. То есть люди действуют согласно инструкции. Предвзятого отношения, это с уверенностью могу сказать, что со стороны охраны к любым работникам комбината нету. Если люди на предприятии делают свою работу хорошо и адекватно, также прошу относиться и к охране, что охранник тоже занимается своей работой.